всем привет привет ради вас витаты на нашем twitch канале и сейчас у нас будет очень приятный момент да сейчас мы разыграем один ключ к play на крутую игру форонер кто еще не успел ее купить или кто еще не успел поиграть будет такая возможность не долго думая да начнем да давай розыгрыш правда должен был быть конечно же немножечко раньше но Говорять, по чому так все получилось. Sorry. Sorry, да. Просим прощення у всіх, хто дідав ці два дні розіграшу. Але з іншого боку, таким чином, тут завтра, 8 березня, ну, багато людей в відності упереджено до цього свята, але все ж, можливо, це шанс де когось наверстати у вечір 7 березня, свій шанс подарувати щось своїм дамам, якщо вони раптом грають в For Honor або захотіли б в неї пограти. Нормальний такий презент був. Любимая, вместо цветов я тебе подарю. Ключик. Ключ к игре Форонер. И чем они? Я думаю, будет прикольно. Користуючись моментом, раз завтра такое хорошее свято, то витаю всех жінок, девчаток, не знаю, там, совсем маленьких принцесс, королевы, короче, как кто там себя называет женой статі. Святом 8 березня. И желаю всего наилучшего цвести, пахнуть, быть коханными и радовать око всем мужчинам. Вот таке. Да, поздравляем всех, кто относит себя к девушкам. Правильно? Так. Тут теперь как бы уже надо, пришло время быть более корректным в этих вопросах. Да, действительно. <laughs> Особенно, и закон так. про гендерные меньшины. Ладно. Манчестры. Да, что у нас есть? У нас есть, я только что, пока мы общались, я обновил страницы, чтобы актуализировать информацию. У нас есть пост, у нас есть 116 участников. Что нам нужно? Хоть нужно... на 500, а в принципе, маловато. Потому что всего неделька была, мы не так давно запустили этот конкурс. Значит, что у нас здесь? Нам нужно было, понятно, сделать репост, быть подписчиком двух групп. Наша и MSI Украина. Кстати, благодаря ей и компании Ubisoft мы разыгрываем этот ключ. Спасибо, коллеги. Дякуем. Да, нужно было написать комментарий, какая из материнских плат MSI вам нравится. И дождаться розыгрыша пятого. Но ну, я думаю, что все его дождались. С учетом того, что сегодня не пятый. Ну да ладно. Также я открыл отдельно страницу со всеми. Чтобы это проверить. У нас есть страница рандом. У нас сколько? 16, да, если не ошибаюсь? Mm -hmm. Еще раз, участников. 116 публикаций. А, стоп, нам же еще публикации надо открыть, правильно? Так. Да. Это я... 116 не 500 ровно в 5 раз Рандоморг. открываем с 1 по 116 и видим 41 середина открываем. правильно правильно считаем кстати вопрос э, там нас слышно видно все нормально э, нас никто не в спрашивает. принципе э, в принципе у нас есть Три, здається, глядачі, які вже активно відписуються. Е -е -е, діля, це успіх. Так, і взагалі 9 людей, які дивляться зараз нас у прямій трансляції. Тому їм всім привіт, гарного вечора. І щиро надіємося, що вам подобається. А раптом вам сьогодні пощастить і ви присутні на прямій трансляції, і ви виграєте ключик Фронр. Оце буде радість. І будемо сподіватися, що нас все-таки слышно. Так, вважаємо, 41. Пишуть, що все норм. А, отлично, дякую тим, хто пише. Uh, я тогда считаю, вважаю, як всегда, а ти розкажи нибудь пожалуйста. Окей. Uh, okay. Власне, що, в принципі, такого розповісти, давайте, напевно, обговоримо така, таке от, таку от подію. Нещодавно Міністерство охорони здоров'я вирішило внести поправки до законопроекту, який дозволяє всиновлення. І воно долучило в цей список гендерні меншини. ВІЛ-інфікованих, психічно хворих. І от, коротше, цей список тепер рушився. Тепер цим людям всім можна встановлювати дітей. Мені особисто цікаво, як ті, хто зараз присутній прямій трансляції, до цього відноситься. От, бо мені особисто, якщо чесно, трошечки бомбануло. Бо от в мене є таке цікаве запитання, чому питання про третю стать і про встановлення третьої статі як офіційної в українських там документах, що будуть запитувати не просто чоловіча, жіноча, а й стать Н, тобто, що, типу, не знаю, чи як, чи вони будуть всі 50 підвидів, підвидів гендерної орієнтації описувати оцією буковкою Н, тим не менш. Вони це серйозне питання піднімають зараз, тобто у нас вони просто забувають про те, що існує купа інших важливих проблем, які в Україні реально потребують якоїсь активної. Позиції, але оця от питання гендерної політики, воно, звісно, важливе, але воно реально не на часі. навіть у самому проєкті закону пишеться про те, що досліджень про те, скільки відсотків від населення України займають оці гендерні меншини не проводилося. Тобто всі ці дані взяті не то з ООН, не то ще звідкись, і коротше, вони не проводили досліджень, і просто впроваджуються законопроект на основі своїх власних припущень, навіть не на основі цифрів, цифр фактів. І мені просто цікаво, кому це може бути видно, реально, я не розумію. Знаємо. Ну так, але реально, нехай так, гендерних меншин ми залишимо. Справді, ну, питання реально путане. Багато можна говорити про все, але не належу до гендерної меншини, тому розказати багато не зможу. Але окей, психічно хворі. Це нормально, що дитина буде виховуватися в. Родині, яка адекватно не може сприймати реальність, не те, що виховувати, ну, не те, що внести відповідальність, ну тобто вона сама за себе відповідальність не може нести. А що казати про дітей? Мені здається, діти це реально найбільш відповідальна штука в світі, і тому треба за них внести відповідальність, будучи у здоровому розумі. Тут ти, звісно, наваляла тільки що. Uh, я, пока ты рассказывала, уже нашел 41-го участника, зашел uh -huh. на ее страницу, это Оля Мамкеева, если я правильно прочитал. Uh -huh. И на текущий момент я пролистал до начала вчерашнего дня и увидел уже в районе 15 э, конкурсов. Я против того, чтобы давать такой приз. Ну, хочется резинка и женка, я, и 8 березня, но... Але... Я не вижу, кроме конкурсов, и один раз она обновила фон своей страницы. А uh, вот конкурсы... Не, все, давай перецей. Давай пере... перераховываем что-то. Все-таки у нас не 500 людей, але, ну, камон, не треба так делать. Так, еще раз, рандом 116. <laughs> проверяем 73. Хорошо. Стив Сторм пропонує выделить репостуни в окремим гендером. Вы знаете, <laughs> я за. <laughs> Ідеально. Так, все, я считаю далі, це був 41-й, і я йду от 41-го. Може бути. Все, розкаже далі. Так, і от, якщо чесно, то давайте згадаємо взагалі приклади гомосексуальних зв'язків, тому що їх ж було дуже-дуже багато. Бо те, що в світі все є, воно ж не нове. Відповідно, там перші свідчення можна і в індійській, і в індійській Махабхараті там знайти. І коротше, де тільки і на вазах це малювали. Камон, типу, навіть в давній Греції так було просто нормально прийти в в. Публічні купальні і мати гомосексуальні зв'язки з своїм калігуні. Ну, Це реально було норм. Ось, але попри те все, все одно традиційні шлюби існували, народжувались діти. І коли у тебе були гомосексуальні зв'язки, навіть якщо твій партнер тобі дуже-дуже подобався, чомусь у, грецьких, ну, типу, у грецькому типу у грецькому суспільстві, у грецькій культурі не поставало питання про те, щоб гомосексуальні пари когось встановлювали. Я не чула про такі випадки. І у нас 73 Чи... й Ура! І давай! Раз. момент, когда ты набрала воздуха, чтобы паузу. <с так. <с О, Сергей Шостак. И что-то у меня кажется, что... Хм. Людей, которые время от времени у нас комментируют наши сообщения, поэтому... Может быть, за... может быть. Хотя, правда, 3 марта. Ну вот и наш конкурс. От 28 февраля, кстати, это один из первых. Чувак, ну чему так богато конкурсов? На следующий... Как рассмотришь, да? Угу. Так, у него 13 друзей. Судя по всему, одна фотография. Все, короче, все не будьте гендерную меньшиную, не не не, не всех этих фейсбучных конкурسي. Ну, уже реально дратует. Ну, понимаешь, как бы, если мы говорим не делать репосты этих фейсбучных конкурсов, то соответственно мы тогда говорим, ну, ну типа, зачем мы проводим свои конкурсы? Но ну, это не совсем правильная позиция, я считаю. Но, как бы, может быть, не так много конкурсов. То есть надо. -то... Ну, как минимум. Может быть, чтобы хотя бы было видно, что это реально живая, живая страница, какие-то фотографии, какие-нибудь репосты, в конце концов, просто разных пабликов, а не, ну, не конкурсные, я имею в виду, репосты. Простые, информационные, это хобби и так далее. Это просто еще раз подтверждает тезу про те, что люди не умеют генерировать контент и не хотят этого делать. Все. Сергей, несмотря на то, что ваша фотография, мне кажется, знакомая, ваше лицо точнее. Я, наверное, прошу прощения. Мы будем искать следующего победителя. Надо много конкурсов, ну серьезно. Генерируем 78. Недалеко. Это был 73, правильно? Так. Ого, посмотри, кто нас репостнул. Околивское управление пенсионного фонда Украины в Львовской области. <реш> Пропоную ей очень, им отдать ключ Очень нужен ключ Форонер. Я сейчас небольшой в топ, я даже зайду на эту страницу. Нет, это круто, это, это уровень. Передаем привет от всей редакции портала Play.ua. Слушай, серьезно, посмотри. И пожалуй. Же... Первая же публикация, это наш репост. Блин. А, но ну, ну, ни одного лайка. Ну, Не, ну это, конечно, круто. Круто. Ну, а пенсионеры не сидят в ФБ, поэтому... Нет, это, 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 это не пенсионеры, это, ну, это как это, организация, да? Общественная mm -hmm. организация или даже государственная это организация. Государственная организация. И на, это, она нравится девяти людям. Все остальные пенсионеры, наверное, не очень довольны их работой. Но это уже не наше дело. Ладненько. Небольшой в топ. Все, пошли. Камон, человек, если вы выиграете, это будет уже круто. Да, да. Если вот 74 мы будем знать, что это они. и, В принципе, мы с удовольствием отдадим им ключ. И может быть даже будем готовы снять летсплей о том, как представители Пенсионного фонда Украины в Львовской области в играют в for форуне. Honor. For Honor. Поехали. Так, просят э, тебя сделать это... голоснейшее. Э, просят Тебе. меня, меня, чтобы так, я был так. громче. Вот так. так вот могу сделать немножечко. В принципе, ок. Я тут глупости говорю, а меня никто не слышит. Ничего себе. <laughs> Мне повезло крупно. <laughs> так, двигаемся дальше. Еще раз. Сергей Шостак у нас был 73-й. Нам сейчас нужен 78-й участник. А, 73, 74, 75, 76, 7, 78. Дмитрий Дорощенков. Нав... А, Ты бачишь, что Дмитро Мальниченко Двичевидропосты? Да, да и причем с разницей в две минуты угу, и типа нахрена такая ну что попробуешь он увеличил просто вот если бы он выпал мы бы тогда задались этим вопросом угу. но ну, я имею в виду как участник но так как он не выпал как Прош... победитель да, я разумею, но инше слово, что CRSC пусунулась рашта инших у час. Ну смотри, у нас есть другая ситуация. Также нас репостит тот же там MSI Украины, например. Нас а, ну нас так, действительно. репостит. И, ну, понятно, что они не победители. Или там, не знаю, кто-то из наших ребят из редакции тоже делает репост. И он тоже, естественно, даже если выпадет, не он не будет победителем. Да. Поэтому, ну, такой момент. Да, окей. Так, и смотрим. Хорошо, я вижу, что есть... Это конкурс или нет? Это просто тест. Это конкурс на 8 марта 1, Потом наш второй 28. Смотрим дальше. Ой. Ах, как интересно. Живе в Москве. Ну, что ж поробишь. Так, в Москве. Но давай подумаем. Задумаемся. Смотри, у нас есть молодой человек у него одна. Одна фотография на странице. Завел он ее, судя по всему, совсем недавно. 14 января. Короче, я против, потому что реально Из стринка... всех постов у него три конкурсных и один. Просто так. Я проты. Что говорят ребята, которые нас смотрят? Uh, сейчас послушаем их, потому что никто еще не пишет. Кажуть тільки, що хіба що, ну, хоч мишка якась, тобто коментують, що це, в принципі, хоч нормальний конкурс, У що дівець, не всяка да, фігня, все да, підряд. Парень, віроятно, грає в танці, раз тести проходять, зв'язані з ними. І Може, і він дальше. просто реально соціофоб, вообще капець. Коротше, все залежить від вас, наші любі слухачі, глядачі. Чі. Так що пишіть. Одні фейка та конкурси, коротше. Що ви як малі, проти, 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 мінус. Не дає. Ось вот В чате пишут против, да? Так, так. Дмитрий. И просят а заюзать за Google Image, чтобы то, что не фотка, чи не скачана. У меня это открыто не в хроме, и поэтому я не смогу сделать. Ну, не то, не страшно, потому что в принципе все протестуют. Вроде. Ну, я учту на следующий раз буду проводить конкурс. Да, в принципе, правильно, тоже ж так делал. Ну что ж, Дмитрий, хорошего вечера, до свидания. Выбачайте. 86. Ну, тоже недалеко. А было у нас 78, если... Да? Так. Пока ты рахуешь, да? Ну, где то чуть-чуть близко. Нет, ну. Не, подожди, сейчас. 78, 79, 80. Чуть-чуток. 81, 82, 83. Еще раз сколько? 84, 85, 86 Владислав Юрьевич Смотрим здесь. А, Не знаю почему, но сразу кликнул на фотографию Которой Личная фотография, ну хорошо, пока не показатель Смотрим, что у нас здесь Здесь у нас Репост какого-то видео, окей, okay. репост, так, конкурс... Репост видео, это же в принципе норм. Репост просто видео, так, конкурс... Чувак да, спрятанный а... в волне. Так, опять Хмельницкий, ну, то есть, вроде как... Вроде... ...марта, видео, что ж... Уже больше хотя бы цивилизованно. Ну, вот, всякие видео, даже... смотри, пока з где-то десятка, десятка постов, уже там, добу, 15 постов, всього два конкурси. То це невже ми знайшли нормальну людину серед тих, хто випав нам на рандомі? А? Почали працювати в Хмельницькому 15 октября 2000 року. Коротше, вітаємо. Нарешті у нас є переможець. Дуже вітаємо, Владислава. И обожаем ему приемных вражень за грою Форор. Ты спешишь? А как Я? подписки? А как. <свист> ты... Ой, спешишь. А, так. Как там еще. Нет, фото, да? Через фото. Так, по-моему, через фото. Вот мне нравится. Ищем его подписку. Плей есть, на МСА Украина есть. Теперь проверяем наличие комментария от него. Вот он. Ну да. Да. И как там у нас аудитория? Все нормально? Никто не против? Нету категорически. Потому что, в принципе, немножечко спорный момент. Алекс, ты тут? Так, так. Да. спорный момент, но я больше за. Меня смущает только отсутствие фотографии. Но это такое. Это личное дело человека. Все остальное как бы подпадает под порядок того, что все окей. Если честно, то мне, в принципе, тоже хочется отдать этой людині приз, потому что в нее реально есть только два конкурса, она репостит какие-то видео, картинки себе вставляет, которые ей нравятся, ну, сама что-то не пишет, но много кто не пишет то, что он сам хочет. Ну да, ну да, ну да. Ну что, тогда, я думаю, решение принято. Так, я тоже так думаю. Поздравляем, Владислав. Пишите в нашей группе личные сообщения, мы с вами свяжемся и передадим вам ключ. Поздравляем. Витаемо. Видимся на поле боя. Форонер, может быть. <laughs> ну, знаем. земной на жаль не, а я обожаю вам проемных урожай. Всем спасибо за внимание. Спасибо, что только что были с нами. Алекс, спасибо, что помогала, поддержала. Пожалуйста. Фейсбук про... я прям уже люблю. <laughs> да, да. Сколько вообще времени мы... Ты знаешь, сегодня мы рекордно справились. У нас 27 минут заняло выше. Поровняно из 3 часов нам эти Да, было всякое. Но победитель был один, поэтому мы надеялись, конечно, то, что все произойдет быстро. но 27 минут, да. Как-то выдержали, все хорошо. Полет нормальный. Да, тому, в принципі, як завжди, такого болю, звісно, не було. Може, хтось, хто заходив на розіграші, він очікував набагато більше болю від нас, але, конечно, не получил. да, мы навіть повеселились. Як <свят> мені жаль, що те пенсійне управління не виграло. Да, да, Це да. от реально просто розчарування дня. Уважаємо представители пенсійного управління, если ви вдруг будете смотреть этот розыгрыш, напишите нам, мы что-нибудь придумаем, какой-нибудь ключик для вас, думаю, организуем. Если да, это просто за, за инициативу. Да, за инициативу и за то, что, в общем, как, не знаю, обратили наше внимание на это, повеселили, может быть, что ли, не знаю, Но улыбнулись мы точно. Да, действительно, тому пощить, поэтому даже ради. Хорошо. Все, всем пока, спасибо за внимание, подписывайтесь на нас, участвуйте в конкурсах. Впереди еще будут конкурсы, причем довольно не слабые. Билеты в кино, билеты на мероприятия, э, всякие геймерские штучки будут. Поэтому не уходите далеко, следите за нашими соцсетями и сайтом. Пока! Не забувайте про кнопку Допомогти проекту на порталі playua.net, Дивіться наші ютуб канали, лайкайте, беріть участь знову в конкурсах. Можете навіть і в у Фейсбуку знову. Нам не важко розігрувати для вас призи. Зовсім ні. Абсолютно. <с?> Абсолютно. <с?> і Будьте молодцями! І гарно святкуйте завтрашній день. Вітайте своїх дам, дівчаток, дівчат, жінок, бабусі, вс... мами, всі... всяких решта. І будьте молодцями. Да, Алекс, к тебе тоже, кстати, с наступающим. Ну, мы завтра еще успеем поздравить. А, дякую. <laughs> Всем пока. Все, папа.